В этом ролике мы покажем, как заменить винчестер в ноутбуке HP модели 450G2. Для начала нам необходимо снять аккумуляторную батарею ноутбука, открутить болт, фиксирующий крышку. Под крышкой у нас находится жесткий диск. Мы откручиваем болты, фиксирующие его. Всего у нас 4 болта. После того, как открутили все болты, снимаем жесткий диск. Жесткий диск находится на салазках. После замены устанавливаем жесткий диск в ноутбук, фиксируем его болтами. Устанавливаем крышку, фиксируем ее болтом и устанавливаем на место аккумуляторную батарею. На этом замена винчестера завершена. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.